Всем привет! С вами поиграли с монотоном клиента на Slime World с лучшим кланом Lava Lookers. Поиграли мы с БТВ. Вадам, приветствуйте. Ну, Всем привет. Всем привет. короче, это еще не весь клан. Нас будет побольше. Утром, там, днем. Сейчас просто ночь. Все ложатся спать. Такое. Играем мы на втором грифе. Разрешены читы. Собрали очень хорошие сеты. Попенили. Может, я вам еще посоветую вот его ют, еще двух типочков. Они тоже снимают. И давайте начнем к самому ролику. Берите печеньки, молочко. Главное не в рот. Давайте начнем.